О, всем привет! Хочу поделиться с вами веломаршрутом. Очень красочный, хороший веломаршрут. Самое главное его достоинство. Никаких автомобильных дорог. Сплошная природа. Леса, реки, холмы. В общем, очень красиво рекомендую. Во-первых, скачивайте трек. А теперь давайте смотреть все по порядку. Общая протяженность нашего веломаршрута около 30 километров. И начинать его, как и большинство веломаршрутов, конечно же, лучше утром. Начало на Холодной горе, потом парк Юность, Залютина, горка Конева, река Уды и Григоровский бор финиш. Надо ехать. Как только мы выйдем из Залютина, нас сразу же поджидает самое опасное препятствие. Это окружная трасса. Но сразу же за ней мы попадаем в объятия дикой природы. Еще в глубокой древности здесь был официально промаркирован веломаршрут, и до сих пор можно встретить остатки его указателей. Вы только посмотрите, вырыли яму, чтобы никто на автомобиле не мог проехать в лес. Оно, видимо, и к лучшему. Но нам в лес надо, мы попадем. Оп. Редко но иногда бывают такие случаи, когда легче все-таки зайти на горку пешком. Мемориальный комплекс в народе горка Конева. Это место связано с боями Захарька в 1943 году. С каждой горки есть спуск, и горка Конева не исключение. После того увлекательного спуска мы пересекаем трассу, и у нас есть возможность пополнить запасы нашей воды, так как по пути есть родник. А вот и река Уды, но нам нужна на другой берег. Не лезь в воду, не зная броду, гласит народная мудрость. Как же определить, где брод? Смотрите, на том берегу реки дорога продолжается, а здесь она начинается. Значит, здесь брод. Ну, мы пойдем искать мостик. Нашел-таки мост, и сразу же за мостом начинаются нетуристические места. Как будто попал в деревню. Ориентироваться дальше очень просто, потому что маршрут идет строго вдоль берега реки. И таким образом, рано или поздно, мы попадем в поселок Песачин. Посмотрим на его гордость, ТЭЦ-5. В Песочине нам лучше немножко отклониться от берега, но потом мы опять подъедем к реке Уды и поедем уже к Октябрьскому водохранилищу, который лично я называю Новобаварским. Несмотря на то, что на улице весна, но воды в реке очень мало. Ссылка на скачивание трека находится в описании. Я вам специально не все показал, чтобы вам было интересно ехать. Спасибо, что посмотрели это видео и до новых встреч. Пока.